называют криминальным авторитетом, якобы по кличке Бабай. Какое отношение вы к криминальному миру имеете? Никакое. Так или иначе, Юрий Багиев персонаж не публичный, но в этот день решился говорить на камеру. Если честно, вас помню в каком-то из каналов по телевидению вы выступали. За это я готов любое интервью дать. Через полчаса у него начнется очередное заседание. Судят за вымогательство. Подсудимый утверждает, дело сфабриковано. Есть видеокамера, которую непосредственно просматривали в суде. Что у меня даже не просто, даже на месте, там где указывают, происходило это вымогательство, что у меня там близко даже не было. Когда сделали запросы в мобильных сетях, правильно? Да, я да. говорю в мобильных сетях, нахождение этих абонентов, что они подтвердили. То эти люди даже, один из этих потерпевших, Может, даже не находился в городе Киеве. В тесном коридоре Соломенского суда он вспоминает, как стал поперек горла Юрию Накиевскому еще до Еврореволюции. У меня не было никаких отношений с этой бандой Донецкой. Больше того, что это моральные уроды Донецкой. Банда, которая на самом деле публиковав мне уголовное дело, которое давило, еще раз говорю, даже находясь в СИЗО. А что у вас за бизнес и как вы его У меня была фирма «Надежда». Свое время Немного странно до революции он воевал с детушководами, но теперь его преследуют активисты Евромайдана, бойцы восьмой сотни афганцев. Они утверждают, что этим самым бабаем запуганы все бизнесмены на столичном вокзале. Так как вопрос спорный, связываемся с представителями той самой восьмой сотни. Тот, кого называют бабаем, готов к дебатам. Я, просто, я, я предлагаю просто вот, ну, сделать дебаты. <сؤال> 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 вот. По сути, вот человек, ну, же, значит, да. Мы хотим пришли сюда для того, чтобы о будущем разговаривать. О будущем именно э, того нашего железнодорожного вокзала, э, который без э, проституции, без э, кидал, швырял. Это лицо нашей столицы. И это будет завтра. И это сегодня суд, будет. который будет 12 часов, как раз и определяет момент, какой он будет завтра. Если э, вы э, уже то, что те поступки, которые вы вышли за две недели там или за неделю, которые вы были на свободе, уже прошло запугивание э, э, таксистов, уже э, пошли э, разговоры. Я все верну и более того, что самый неприятный факт, э, который сказали. И, ну, люди... ну да, вот проще. какое отношение, чтобы ответ был? А, ну, какое ну, отношение вообще? Говорят, вот, и запугивание. И на данный момент. Да. На данный момент. Да. Я же уже да. объясняю. Да. Да буквально давал я только вчера вышел с больницы и все то что вы говорите это не иск... это, это не мы говорим это... я в данный момент с ваших ответ. уст это услыхал дайте да, это дайте дайте я в данный дайте. момент я услыхал уст. я на сегодняшний день не пойму э, какое вы в данный момент вы имеете отношение до вот вокзала а... высказываясь Но... о том что вы противник проституции все такое да. а может быть а еще я за те да того, что именно да, именно, именно за. Да, да, за. Вот да. э, даже вопрос некорректен поставлен. Э, вы какое отношение? Мы э, имеем э, отношение к государству Украины. И все, что происходит на любом участке, э, то ли это на войне, то ли это же на вокзал. мы имеем к этому отношение. Если там беспредел и беззакония, мы будем туда влазить. В любом случае мы не допустим вот этих действий. Это Давайте я обещаю узнай. конкретно. Какого... Какое а, у вас кон конкретно а, а, ко мне? Еще а вот э, вопрос, вопрос, вопрос. Вчера бы прозвучал. Вы имеете какое отношение к тому, что написано в прессе и в интернете о вас. И все. Не только, более, только не этот, более. Только этот Конечно. Я еще а. раз говорю. То, что написано в прессе, это полная ложь. Вот мы сейчас мы, будем в этом Мы сейчас подаем, адвокат уже написал позов, и мы подаем в суд. По защите чести и вот Сигнал прозвучал, что на вокзале собирали 250 тысяч для Бабая, чтобы выпустить его из тюрьмы. И это один из моментов нашего присутствия здесь. Да, да. Что все продолжается, пшенки, только они поменяли обличие. Все продолжается у нас Алексей, Алексей Цыпко, Алексей Цирко, А у меня проступила информация, что вы на сегодняшний день занимаетесь вымогательством. Вот давай, вот, вот да, давайте, давайте разберемся. разберемся. Вот давайте я говорю. Вы одно сказали, ну, я ну, второе. Да, на, вот, давай, давайте начнем да, да, с того, что в, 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 вами уже интересуется суд с этих позиций: за вымогательство, за создание группировки, за это уже есть. Крышевание, Это уже, уже есть. А вы тут сейчас пытаетесь говорить о том, что мы пытаемся кого-то крышевать. Подождите, а? вот, вот уже суд вы плохо, вы плохо знаете, значит знаете. Судят какой вы, процесс? Судят еще не меня, уважаемый баба, я хочу вам сказать. Во-первых, мое еще раз ну, говорю, я, вы, знал, вы, знал, вы, вы меня назвали, я вас могу уродом назвать. Это, вас это устроит? Как, ну так, как так, так адекватная да, реакция будет на это. Смотрите, должен это... быть какой-то консенсус. Да, да, то есть в любом случае должны быть доказательства. Если их нет, то это все да получается Разобраться в этом. И конфликта, по вот, сути, между вами а... да и Да не должно быть. Я, сейчас, са... я, я такой же патриот, патриот, как и вы. поэтому выка. мы пришли детектор в Я готов на детектор лжи и все такое. 17 канал в ближайшее время устроит шоу. Юрий Багиев ответит на вопросы, сидя за детектором лжи. Параллельно начинаем полномасштабное расследование. Мы найдем ответ, кто и как решует главный вокзал страны.